Так, сегодня у нас какой, пап? 15, 16, 15 октября. Яблоки еще висят вот в лесу. Решили в лес ходить. Пап тут грибочки смотрит. А я по своему делу. Сейчас покажу, зачем идем в лес. Зачем можно еще сходить в лес. Кстати. Кроме грибов, ягод и яблок. Вот зачем пришли в лес. За какашками.